Клади ее на стол. Клади. Классно. На стол. Куда на стол? Ты что, стол не значит такая? Вот. Клади, а не ставь. Класс. Ничего не понятно. Елка. Да подождите вы. Давай же скорее. Тихо. Осторожно, руки не суем. Мы елку будем делать. Я буду весь стол больше основную часть делать. Я буду основную часть елки делать. Это то есть на часть. Давайте, я достаю. Тихо. Я буду пока доставать. Вот ее вершина. Вот. Так, стоп. Стоп. Так, Будем начнем делать. с того, что нам надо достать низ. На стол. Держи. Ой, Держи. держу. Одевай. Одевать куда? Сюда? Внутрь засовывай. Ну, Полина, это тебе. Вот этого. Все правильно, теперь следующую. Следующий. Вот так. Давай. Сюда, да? Сюда. Вот такая у нас почти елочка. И Она третья. еще не стоит. Вот сейчас будет стоять. Вот, теперь она стоит. Все. Во, полуелка. Дайте мне основную часть. Надо основную часть. Давай. Прикрепляй. Вот такая елочка у нас. Ну да, она еще не елка вообще. Ну, что-то похож на елку. Полина. Похоже. Подожди, дай Полине. Полина, бери вот это. Покажи, как надо. Ой, как делать. Полина, надо вот так вот и все. Другой стороной. Другой стороной. Вот так. Вниз она должна быть. Ой, куда там вставлять? Я не вижу. Полина, другой стороной. Вот так вот переворачиваешь. Пальцы убери. Вот так вот. Вот сюда еще надо ставить. Все, елка. Почти что. О, какая елка осталась. А верхушку кто будет выпрямлять? Я не смогу. Я про вот это говорил. Хопа! Вот эти милами. Пойдешь с нами справлять? Полина! Смотри, вот так вот делай. Низ, короче, тяни, А Полина. ты вот эти вот справляй. Ты, пап, полуелка. Пол-елка. То есть маме 2, Полине 2 и мне 2. Все 2 шарика. Все берут по 2 шарика, короче. Да? По 2. Нравится елка? А, Рома? Надо Да. бы что-нибудь еще повесить. Колбасу, что ли? Да нет, мешаю, стал бы. Колбасу. Эх, Отпускай руки, убери от розетки. Давайте выключим свет и посмотрим. Я сейчас Свет с другой стороны. Я здесь выключу. И спаю. Я... Yes. Смотри. Пусть будет так.